Всем привет-привет! Доброе утро лично у нас. Вот, да, уже проснулись дети, уже ждут, а я все видео снимаю. Говорит, подождите, говорит, дайте я видео сниму и уже будем спокойненько завтракать. Каша у нас на столе. Какая каша на столе? Оставлю ссылочку внизу по видео, переходите, смотрите. Сейчас весна, у всех упадок сил, у всех организм скушал все, что запас за лето и за осень, за зиму. И теперь ему нужно восстанавливаться, ему нужны витамины, ему нужны микроэлементы. Вот. И мы кушаем специальную кашку, которая, собственно, восполняет все пробелы, потому что она очень богата полезными витаминами, макро- и микроэлементами, минералами. В общем, все, что нужно организму с утра, чтобы проснуться, чтобы зарядиться энергией и двинуться вообще в светлый день, в этой кашке есть. Она очень сытная, сладенькая. Ну, в общем, для начала дня замечательно. И мы ее очень любим кушать вместе с чаем. Чай у меня необычный, у меня чай травяной. Сейчас, ну вот лично по нашему городу, насколько я слышала, даже, можно сказать, карантин вводили, ну, виртуальный карантин по поликлиникам и больницам. Очень такой вот въедчивый вирус. У каждого он проявляется абсолютно по-разному, симптомов очень много. У кого-то он проявляется как отравление, у кого-то он проявляется как грипп, у кого-то как ОРВИ в легкой форме проходит, кто-то вообще в тяжелой ложится. Мы тоже уже переболели, тоже кто в какой форме, кто-то в легкой прошел, кто-то вот прям слег на 5 дней. И температура была под 40 и даже за 40. То есть, ну, температуры мы не боимся. Температура — это показатель того, что наш организм борется с болезнью. Хуже было бы, если бы болели, но температуры бы не было. Поэтому все в порядке. Температура — это дело такое наживное. Ее можно, как говорится, и сбросить. Это не страшно. Главное — выздороветь. Но проблема этого вируса в том, что после того, как ты поправляешься, выздоравливаешь, кашель остается. То есть кашель не уходит никуда. И люди кашляют и по месяцу, и по 2, и избавиться от кашля не могут никакими лекарствами, то есть ничего не помогает. Я сейчас покажу вам чай травяной, который мы пьем каждое утро. Вот. И этот чай мне лично, я вот тоже переболела, и я долго, ну как долго, я не могла избавиться от кашля. Мы пили тогда немножко другой набор чая, и я его изменила под себя. То есть мне надо было избавиться от кашля, который меня очень сильно донимал, когда я болела. Вот, я пропила этот чай в течение 2 недель, и кашель ушел полностью. То есть я с ним попрощалась. И сейчас я вам покажу тот набор травяной, который я создала, вот, чтобы избавиться от этого кашля. Я думаю, он вам тоже поможет, если хотите. Чай получается сам по себе очень вкусный. Я его вводила, этот травяной, чтобы избавиться от кашля, но теперь этот чай остался у нас на регулярной основе, потому что, ну, он не только избавляет от кашля, он еще достаточно витаминизированный, этот чай, и по вкусу он вкусный. Поэтому переходим к моему чудо-шкафчику травяному и будем заваривать самый вкусный чай и полезный. Ну что, на кухне у меня есть такой замечательный шкафчик. Я его специально хотела, он у меня находится над микроволновкой. Вот такой самый большой шкаф, который есть на кухне. Я его заказывала для своих трав. Когда я его установила, вот так вот он выглядит. Когда я его установила и стала заполнять, муж пришел на кухню, посмотрел и сказал: «О, ты ведьма!» Я говорю: «Да, говорю, я ведьма». Что, ну, если кто не знает, хотя я думаю, все в курсе, что такое ведьма на Руси. Ведьма — это ведающая мать, то есть женщина, обладающая определенным набором знаний, в том числе и как рожать детей, и как их воспитывать, и как лечить всю свою семью. То есть, да, я ведьма, я ведающая мать. И у меня есть определенный набор трав, которые я собираю в течение весны, лета и осени, а потом, собственно, делаю из него разные травяные наборы
Если у вас нет такого набора трав, который я сейчас буду добавлять в чай, то вы можете пока пойти купить в аптеке эти травки, а вот летом и осенью собрать, если вы будете на природе, собирать в разных местах эти травки, в гостях, на дачах у кого-нибудь, вот, собираете травки, запасаете их, и так как это очень витаминный чай получается, и он очень помогает, если вы заболеете или для того, чтобы не заболеть, вы можете его пить. В зимнее время они вам очень-очень пригодятся. А мы с вами делаем. Чайник закипел, я сейчас залью горячей водой облепиху. Облепиха у меня лежит в морозилке, я ее покупаю. После чего достаю из морозилки столько, сколько мне нужно, и завариваю ее горячей водой. Я ее завариваю кипятком, чайник потом чуть-чуть подостынет, и я уже завариваю травки. Как раз у меня получается, я собираю нужный набор в чайник трав, и вот вода остывает в чайнике до той температуры, которая нужна для заваривания именно трав. То есть травы крутым кипятком мы не завариваем. Итак, здесь у меня в корчике одна жменька облепихи на чайничек объемом 1 литр. Как вы можете видеть, набор трав не маленький по количеству, но они все играют свою определенную роль. Итак, что у нас будет входить в чайник чая? Это сушеный лист малины. Вот. Жменечка с небольшой еще добавочкой. Я все травки мну, чтобы они заваривались и быстрее, и лучше. Эвкалипт. Эвкалипт в количестве 2 листиков. Шалфей. Шалфей в количестве 1 веточки. Вот. Одной, можно даже 2 веточки. Страшно не будет. У меня здесь есть шалфей уже помятый. Вот, поэтому я добавляю жменьку шалфея. Розмарин. У меня веточкой. Вот такой вот розмарин. Вот. Столько будет достаточно. Теперь мята. Тоже по вкусу, но я вот добавляю жменьку. Здесь только листья и цветочки мяты, веточек здесь нет. Теперь я добавляю липу. Липа нужны цветочки, но я в этом году собирала и цветочки, и листочки. Тоже жменька. Чебрец. Также жменька. Теперь по таким травам, которых я добавляю понемножку. Берем чайную ложку, и у меня лаванда. Вот так. 1/4 чайной ложки лаванды. Теперь корица. 1, ну, можно сказать, на кончике ножа, или 1/4 часть ложки корицы. И это у меня анис. Анис молотый. Также 1/4. Все. Чайничек у нас уже подостыл. Поэтому мы заливаем. Как видите, ягодки у меня отдельно, травки у меня отдельно. Я заливаю травки небольшим количеством горячей воды. Вот. Перемешиваю, чтобы вся травка была в водичке. И закрываю. Так у меня чайничек стоит в течение 2-3 минут. Пока он стоит, я убираю все травки на свои места и буду превращать облепиху в пюре. Отставляю чайничек в сторону. Как вы видите, травки я все убрала.
Вот наша облепиха, которая уже разморозилась благодаря кипятку. И мы ее давилкой для пюре продавливаем ягодки. То есть целые ягодки нам не нужны. Нам нужны давленные. Все, мы их продавили. И теперь мы вот эту массу переливаем в наш чайничек, который уже постоял 2 минутки. И доливаем горячую воду. Закрываем и оставляем на 3 минутки. Все, после чего можно с медиком пить такой очень вкусный и полезный чай. Всем спасибо за просмотр. Кому понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Будет много всего интересного. До новых встреч. Пока-пока. Масянь, скажи пока-пока.